Сегодня 5 ноября. Мы с общественниками это несколько общественных организаций делаем амальскую экспертизу по объекту. Здесь написано на объекте набережная. Вот мы видим кран. У нас есть информация, что сегодня хотят вывести государственное имущество в государственного объекта.

Для того, чтобы что-либо куда-либо перевозить и перемещать, должно быть разрешение от начальника департамента. Начальником департамента на сегодняшний день является Звягинцев. Есть у вас это разрешение? Нет у вас, да? Кто у вас, кто у вас заказ, э, попросил перевести? Диспетчер какой? Маташа. Все попало, все санктуировали, но наша задача разобраться... А точніше підготувати документи, визвати ГАІ та міліцію та направити їм світловців, щоб з'ясувати, що ж там коїться, чому закрили вони шторки, чому вони виходять з машини, не показують жодних документів. Вони сказали, що внутрі цієї е, машини кунг, армейський кунг. Ми хочемо поцікавити, чи є дозвіл, чи є права на його перевезення. Це наше громадське право. Вы везете пустой кунг. кунг? Да, бустой просто для, кунг. для сторожа. Это по для... следующей станции, на левейшей станции. Нам поведомили, что Кунг везут сам в Киев. Зачем Кунг везти до Киева, если до Киева 200 км внутри шлях? По шлях будет коштовать, а, как называют, будет коштовать, вартость перевезения всего Кунга дороже, чем сам Кунг. Понимаете? Я Не, хочу, не, ховает, не скрывает, я же слово предъявить, я же не просил, чтобы у меня Я ничего не не скрываю. Я же не я вас запретил, чем Вот так вот, интересуется ситуация, переживает. Это очень приятно громаде. Там переинтересуемся, с какой целью он второй день на работе и занимается незаконными действиями. А куда сам? Киев. В мире висим Адреса. Ага. Может даже номер телефона дать, как звучит. Может дать. Я не входит, а не скрываю, не она еще что? Скажите, пожалуйста, у вас документы на Кунг есть, которые вы сейчас перевозите? У меня документы на сам Кунг нет. Не у вас, да? Разумею. Накладная на На документы на Кунг у вас нет. Правильно я разумею? На, на кунг написано Кунг. Разумею. А на Кунг документов нет если меня отпустят, я сейчас его отвезу и ставлю на место, чтобы у меня не взорвалась загрузка завтра на Австрию. Ну, давал, кто, кто, просил вас привести, заехать на территорию, там, вы дозвол куда то получали или нет отдельно? Нет, не получали. Ничего не получали, я вас понял.